А второй момент состоит в том, что если вот бюджет начнет увеличиваться, мы должны, ну, там понемножку, но спускаться в стоимость жилья, может быть, компенсировать. Проблема стоит в том, что, вот, ну, еще раз говорю, вот, ну, меня волнует бюджетник, естественно, как глава значит, администрации, я отвечаю за что там, в первую очередь, за бюджетную сферу, тех же наших военнослужащих и так далее. Но вот этот момент только по мере роста значит, бюджета. Потому что, еще раз говорю, когда сегодня в таком состоянии жилой фонд, мы должны ну, на какой-то уровень вывести, потому что без этого очень сложно будет, так скажем, развивание города Севастополя. А то получается уже больно большие контрасты. Согласны, да? Стоят сейчас некоторые дома, но уже по новым технологиям, красивые, с утеплением. И тоже же рядом стоит хрущевка, в которой течет кровля, в которой надо менять, значит, щитки, надо менять там стояки и так далее, и так далее. Поэтому... Такой вопрос достаточно сложный для города. Кстати, я хочу подтвердить буквально секунду, что. Потом Юрий Леонидович ответит на вопрос тоже, как уменьшить не, эту очередь. Да, как знает. Идет по другому пути. То есть они применяют типовые проекты многоэтажных жилых домов и сразу снижают на 4-6%. И плюс новые недорогие материалы. Это блоки, mm -hmm. это панели, которые у нас очень широко, широко ну, получились да, Вот это, можно сказать, это генеральная линия. Вот сейчас да, еще да, Соловьев скажет. Я... Генеральная линия состоит в том, что давайте думать о том, как уменьшать себе стоимость. Да. Потому что люди вот, должны просто понимать. Вот, ну я грубо скажу, все, но все реально оценивают свои возможности покупки жилья. Когда эта цифра становится разумной, ну я условно говорю, там, скажем, 25 тысяч долларов, ну люди думают, там, можно где-то занять, можно что-то, за, значит, взять какой-то кредит. Если она становится в два раза выше, ну не, не потянуть. Просто реально люди говорят, не потянем, потому что это невозможно, значит, заплатить. Или я не прав? Вот как строитель. Скажите. да? то есть, ну, в принципе, мы пошли по пути, ну, в период кризиса не загонять стоимость жилья куда-то до небес, а просто вернулись к своей себестоимости и добавили 7-10%, которые чисто позволяли нормально жить в строительной организации. И результат... Я прошу прощения, но вот 7-10% это уже мировая практика. Да. Вот если вы сейчас коснетесь туристский компании, то 8-10%, 7-10%. Это, это, уже... да, это, мы уже, решили, это уже на... очень Серьезно, да, да, у нас нет сверхприбыли. И в принципе я считаю, что и качество пошло лучше, и скорость строительства пошла выше, и заработки начали увеличиваться, и количество квартир стало больше. И себестоимость, естественно, становится меньше. Чем больше мы строим, тем себестоимость меньше. Ну, если... а сколько сейчас монтажник получает, вот, когда панели сроки? От 4 до 5 до 6 в зависимости от выработки. Ну, это уже все-таки зарплата, да? Все да то, то есть они у нас на корной системе оплаты труда мы не выдумываем паровоз, а, вернули к старому. Вы обратились туда... внимание, вот он говорит, а я вот когда, ну все равно выходные нет тоже по вот городу. Да. проблемы есть. Выходные кто работает? Вы обратите внимание. строители. работают. Вот и когда выходишь, ну, понятно, что магазины работают там, а когда выходишь, вот на стройке, практически сегодня стройки, чтобы стоял кран, и не работали строители, нет. нет. То есть вот всего, это, кстати, себестоимость строительства жилья. То есть если жилье будет построено быстрее, то это опять то есть, однозначно влияет на Уменьшение УПР, уменьшение затрат. Я, уже... честно говоря, статистику знаю, я думаю, интересно севастопольцам. Сколько вы построили квартир, вот и, э, очень интересный момент, сколько вы продали севастопольцам, сколько продали на городе. В прошлом году, в 2010, мы продали 331 квартиру. Из них, грубо 90% это наши севастопольцы, а остальные уже разные. Я, честно говоря, спрашивал еще подробнее там 5%. Это те, кто украинцы, не живущие в Севастополе, 5% страны СНГ запретят. Да. Но вы главное его слышите. 90% да. квартир купили севастопольцы. Да. Вот Можно я скажу, что лично это для меня это тоже важно? Важно, чтобы покупали свои. Понимаете, почему? Потому что вот когда мы все это дело говорим, но сегодня, к сожалению, опять экономика не позволяет, но в полной мере реализовывать все вопросы инфраструктурные, которые надо бы реализовать при строительстве. Ну, грубо говоря, ведь все-таки на эти дороги значит, садятся там новые дома, мы дороги не можем сегодня развить в той степени, которой это надо, но для севастопольцев это годится. То есть мы понимаем, что это свои э, жители улучшая свои жилищные условия, это очень важный момент и очень важный показатель. Но мы это... высказали разные точки зрения на то, как уменьшить очередь на жилье, а теперь давайте послушаем тех, кто стоит в этой очереди, либо стоял, либо еще надеется стать на, в общей городской очереди. Так смотрим. когда предоставлять жилье по более дешевым ценам, доступным. Вот, и как бы больше обеспечить социальную, социальную помощь чем таким малообеспеченным людям, чтобы помогать приобретать жилье. Ну, естественно, государство, конечно. Ну, вы знаете, люди сами от нас это порой не зависит. Ну, наверное, надо социального жилья побольше плать, э, строить. То есть государство должно? Конечно, должно субсидировать более. на строительство соцжилья. Она и при Советском Союзе было Вытащили люди молодые, а я помню. При Советском Союзе, ну, ну там хоть, хоть 10-15 лет повезет. Повезет 10, не повезет 15-20. А при современных условиях это... это другого метода, кроме как криптовалютный пулемет или ДУС. Но я так считаю, что на государственном уровне надо... Какие-то шаги предпринимать в этом направлении. Пока что ничего не предпринимается. Ну, как-то, наверное, будет банально звучать, решить эту проблему, построить больше домов. Ну, я не знаю, честно говоря. Не знаю, это практически невозможно, потому что сейчас э, все жилье это практически коммерческое, и возможно. Я не могу ответить на этот вопрос. Они должны выдаваться. А так в основном все люди, которые на очереди, они только ждут, пока, говорит, там бабушка умрет какая-то, чтобы ну, вот место освободилось, у которых нет наследников. Так вот это. Ну, государству, конечно, надо сделать. Кому еще? Больше никому. Народ сам не сможет. У нас строится довольно-таки много жилья. И по закону там 3-4% жилой площади должно отдаваться государству, в частности городу. Вот. Как они распределяются, это вопрос интересный. И, и кто как по, эту, по этой очереди перемещает людей? Тоже надо было проверить компетентным органам. Спасибо. Подтвердились ваши мысли или появились новые комментарии? <скох> Ближенщ, про, насчет проверки очереди компетенциями <скох> Ну Я хочу сказать так, что вот, э, ну, товарищ все-таки немножко правильно представляет ситуацию. Э, существовал такой порядок до 2008 года, когда город мог до 10% по договору кстати, Севастополь строит, а проходил, знаю, значит, получать квартиры, как долевое участие, ну, скажем, в строительстве. Есть фонд там социального инженерного развития Севастополя. В 2008 году, и начало с 2009 года, вступило положение, когда действительно 4% застройщиков должен отдать городу, но, значит, сегодня по закону должен отдать только в деньгах. И в прошлом году по этому источнику мы получили 6 миллионов гривен городской бюджет, 6,2. И, соответственно, мы можем направить их на разные нужды, но в основном мы направляем на строительство тех же инженерных сетей. Но я вот, соглашаюсь отчасти с тем, что сказали люди, должен сказать второй момент. Второй момент вот состоит в том, что ну, подавить, давайте вот мы прикинем, сколько вот мы сейчас построили уже квартир за это время, скажем, когда перестало государство строить. Вот в этом году сколько вы сказали построенных квартир? 1882. Году, да? да, да. Ну давайте возьмем там 90%, то есть вот полторы тысячи квартир купили севастопольцы. В этом году мы по строительству жилья практически выйдем на то, что строилось в советское время. Ну, практически выйдем. То есть сегодня просто изменился механизм финансирования. То есть сегодня люди сами финансируют строительство жилья. Наверное, я с чем согласен, что вот мы вот никак не можем выйти на вот этот момент, когда прозвучало строительство социального жилья, мы этой темы не касались. Но, конечно, надо еще строить вот такие вещи, как социальное общежитие. Потому что ну, есть моменты, когда реально людям просто надо помогать, потому что они попадают в очень сложные ситуации в жизни. И есть соответствующий закон по социальному жилью на период Значит, когда он попадает в эти условия именно на период, это жилье не становится не его, вот у него сегодня, скажем, ниже какого-то уровня жизненного уровня, ему надо дать это общежитие. Но я надеюсь, что мы, ну, так по моим расчетам, в 2013 году, уже вот в 2012 будем делать документацию, в 2013 уже на это дело сможем выйти. То есть, mm -hmm. ну, я просто еще раз хочу сказать, что просто сегодня поменялся инвестор, люди думают о том, как зарабатывать деньги. Эти заработанные деньги, они в серьезной части вкладывают в, строить, в покупку жилья, в строительство жилья что очень хорошо, вы еще раз цифру услышали, да, 90%, ну вот, например, Севастополь строя, он строит среднее жилье сегодня, значит, это выкупается Севастополь, что вызывает у меня чувство, так скажем, благодарности Севастополю. Ну вот на сегодняшний день у нас в городе, по-моему, одна только программа, региональная программа строительства и приобретения доступного жилья на 10-17 год действует, да? Мы, вы ее приняли, потому что софинансирование. Да. Я вот можно скажу, вот в этом году, назвали. вот я ближе, вот подробнее. давайте еще раз, доступное жилье, вначале доступное. Угу. Мы имеем значит, переговоры с нашим министерством, которое сегодня называется Жилищно-коммунального хозяйства регионального развития и пока устно значит, имеем ну, как скажем, обещание, что нам выделят в рамках программы доступного жилья деньги. Правильно? Ну да. Тут Но даже я надеюсь, есть сумма, которую мы ждем из госбюджета. Это 196. Не, и, ну, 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 ну вы меня не так, пугайте. Так, это да, очень да, большая да, сумма. Да, <с cada сих> да, потому, да, <сих> да, да. Потому <сих> что, смотрите, значит, вот смотрите, не, не то, что не серьезно. Да, да, инвестиционный, это, инвестиционный да, механизм, да, Это немножко не то. Значит, вот 30 миллионов гривен, это не те цифры. Я не имею в виду погоду. Это цифры, вот которые у в этом не госбюджет, это то, что... А, до 17-го года. да. взяли. Ну, это отдельный разговор. Вот в этом году мы планируем достаточно серьезно продвинуться в этой программе в этом году мы достаточно серьезно планируем продвинуться в средствах жилья для военнослужащих украинских и военнослужащих российских. Uh -huh. То есть мы программу действительно очень серьезно занимаемся, и эти вопросы мы хотим решать. Значит, э, вот по большому счету, что такое еще раз муниципальное жилье? Муниципальное жилье 30% государства не даст. Но мы практически пытаемся на региональном уровне компенсировать эти 30%, вот товарищ Левич сейчас понимает, о чем я говорю, своими значит, работами по городу. Минимизируя все, что можно. Ну, беря там, скажем, на бюджет сети, значит, выбирая ту серию, которая наиболее экономична, выбирая строительство одно-двухкомнатных квартир, значит, располагая в том месте, где уже ну, все есть, опять грубо скажем, то есть есть там значит, коммуникации. И мы стараемся выйти на то, чтобы мы, программа муниципального жилья по стоимости квадратного метра соответствовала доступному жилью для человека. Но это уже наши собственные резервы. Мы пытаемся сейчас вот это все дело максимально собрать. Еще раз повторюсь, что меня, конечно, очень волнует возможность приобретения жилья нашими бюджетниками, потому что когда ну, достаточно часто бывает и муж и жена работают в бюджетной сфере, то при сегодняшнем уровне оплат, конечно, они реально купить жилье не могут. Поэтому это наша задача, мы ищем решение. У нас есть наметки по этому вопросу, то есть мы примерно присмотрели площадки, я очень рассчитываю на то, что вот буквально в ближайшее время, в марте месяце, мы уже сможем это вот достаточно серьезно заняться. Это ну, программа. вот говоря, ладно, эта программа уже принята, она действует, но новая программа, которая очень красиво звучит, муниципальное жилье, мы так ну, послушали, она, что они говорят. Положение говорит? есть, мы И отдали ее в совет на да. проработку, она сейчас проработка, то есть положение об этой программе есть. Нам просто надо сейчас, вот э, там положение, кто может участвовать, это надо, должна принять сессия городского совета. Надо было вот, сформировать очередь, вот по нашей оценке, человек 100 уже сегодня готовы не принимать участие. Вот мы бы хотели в этом году построить, ну я бы хотел, 60 квартир. Но может быть, я вот специально говорю, потому что сегодня в строительстве практически год дом построить, Может быть, мы немножко, так скажем, вылезем там на февраль будущего года, но чтобы в течение года можно было построить вот этот жилье. Занимаемся этой программой, пускай она красиво звучит. Мне самое главное, еще раз говорю, люди среднего класса, которые значит, могут какие-то деньги вложить в жилье, чтобы они имели такую возможность. Просто максимально мы в этом вопросе помочь. Давайте еще, знаете, кого послушаем? Кого? Тех людей, которые относят себя к молодым семьям и послушаем перспективы, реально ли молодым людям сегодня получающим, ну, пусть даже до 2000 гривен заработную плату, размышлять о жилье, получить это жилье. Слушаем. Вы знаете, я интересовалась, я живу в квартире, но не собственной, и не могу ответить на этот вопрос. Ой, конечно, нет. Я даже затрудняюсь, когда они вообще могут купить квартиру. Даже если они возьмут кредит, как они могут вообще-то выплатить этот кредит? Очень затруднительно в получении, в приобретении им жилья. Не, ну есть реальное, реальное. Это, например, взять банк. И есть научно-фантастическое, там правительство придумает какую-нибудь, например, ипотеку там такую. Но это, пожалуй, похуже, потому что банк, если возьмешь, поймают, не поймают, черт его знает. А в ипотеку, если, это, это каторга однозначная по жизни. Но на тысячу гривен это очень сложно сделать, ему ни один банк не даст кредит. Ну, я думаю, в течение 60 лет, если он будет откладывать полную сумму зарплаты, то да. Да, я думаю, переехать либо в столицу, либо переехать в другую страну. Ну, как это глупо звучит вопрос, конечно, нереально купить. Знаете, мне кажется, зарплата 1000-2000 гривен – это практически нереально. То есть это или как по наследству, как у меня, допустим, мне просто повезло. Но с такой маленькой заработной платой даже ипотеку не дадут банки, поэтому, не знаю, искать какие-то другие пути. Зарабатывать больше. Зарабатывать больше, да. Да, не, то, что заработать, нет возможности даже снимать на такую сумму, что съем квартиры это полторы плюс коммунальные, это около 2000. тысяч. То есть, чтобы снимать квартиру, нужно тысяч пять зарплаты? Ну, это если только при помощи кого-то из родственников, там по наследству, а так на самом деле очень сложно. Нет таких денежка зарабатывать. Ну, Ну, доработать надо, наверное. То есть, доработать найти, которая... Да, которая поможет купить квартиру. Это да, тяжело, вы что, господи, какая квартира, это сейчас вообще капец.